Выходим из финансового кризиса. В начале года наша семья оказалась в сложном материальном положении, и подруга посоветовала провести специальный фэн-шуй ритуал. Нужно вырезать из зеленого картона 4 треугольника, написать на них свои пожелания, связанные с деньгами и достатком в доме. Только формулировать их надо так, чтобы было понятно, для чего именно нужны деньги. Дать ребенку хорошее образование, улучшить жилищные условия и так далее. Разместить эти треугольники на северо-западе квартиры в зоне богатства. Метод должен сработать в течение 3 месяцев. Я приклеила треугольники с пожеланиями к спинке дивана, стоящего у стены, чтобы не бросались в глаза. Уже через 1,5 месяца мужу предложили выгодный приработок.